Дубль 2. Сняли опять генератор. Так, тихо, двери закрывайте. Ужас. Вот трещина еще. Этот вообще умер. Вот этот конченый, трещины. И шумит. Все, везем на реанимацию. Погнали на ремонт. Ну что там у нас? А8 нагрелась, нет? Снег идет. Снегопад пошел. Ну что, погнали на ремонт. 4500 рублей. 2 почивника, контактная группа и щетки с релюшкой, радиатором. Погнали. Продолжаем ремонт генератора. Сейчас Сергей меня на своем А8 D3 отвезет к мастерам, супермастерам. Да, тут по кайфу. Вон наш генератор в коробке, вон мои сигареты и зажигалки остались. Ну давай, вези меня на своем А8. Ого. Поехали на ремонт.